связаться с генералом. Я чувствую морской воздух. Выход где-то рядом.
Ну и корабль. Озаренные не скучали. Еще один идеал Ориона, который пойдет ко дну. Тяжело. Легко увидеть то, чего нет. Какая бурная ночь. Что-то здесь не так. Приходит рассвет. Под лучами солнца мы отстроим город заново. Остались тут, внутри, с тем, от кого убегал Орион. Наш спаситель бросил нас? Ты сомневаешься в Орионе? Он дал нам все, что обещал. Все и даже больше. Мы обязаны ему жизнью. Человек в черном не будет последним. Но ты думаешь, он что-то от нас скрывает? Наверняка. Где простолюдин мог научиться такому красноречию? Или как лечить болезнь? Он же не врач. Я ему благодарен. Но разве он один из нас? Ты слепой? Он дрался за нас. За свой народ. Вспомни Джейкоба, Салли. Всех тех, кто погиб.
Наверное, все уже на корабле. И они забрали сходни. Ладно, на корабль можно попасть и без них. Взгляни на товары. Мы не встречались. Куда Орион намерен плыть? Утренний свет еще не готов к плаванию. Это половина дока, сбитая в некое подобие корабля. Так скажи спасибо, что нас с тобой не взяли на борт. Но если Ориону грозит опасность... Мы должны защитить его. Стой, где стоишь, и высматривай вора, как велел Ларион. Плохо себя чувствую. А? Я видел движение. Либо я слеп, либо тебе кажется. Что? Наверное, все уже на корабле. И они забрали сходни. Ладно, на корабль можно попасть. Ты знаешь, где меня найти. Куда Орион намерен плыть? Утренний свет еще не готов к плаванию. Это половина доков, сбитая в некое подобие корабля. Так скажи спасибо, что нас с тобой не взяли на борт. Ну, если Орион уже не там...
Твой дух сломлен так...
часовне они в безопасности. Этот человек черный. Кажется, он ищет смерти. Или просто не боится его. Но всякого он не излюбил бы. Вот я сегодня посплю. Пришел сюда не убивать. Почему ты продолжаешь поиски, Гаррет? Хочешь сам завладеть Прималью? Мне плевать на энергию. Мне нужна девушка. Отдай мне камень. Помоги мне, и я помажу тебя Прималью. Это бесподобно, Гаррет. Тебе не спасти людей от мрака, Орион. Ты лишь превратишь их в чудовищ. Гаррет, ты знаешь, меня предал... мой кровный брат, Сальер, растоптал, как наш отец. Мой брат не достоин этой власти. Люди идут за мной. Старичье, злое, алчное. Дерутся за власть, как собаки за кость. Меня больше не будут дергать. Мной не будут помыкать. Теперь у меня есть Прималь. А ты... Я думала, что могу тебе доверять. Но даже ты мечтаешь отнять мою силу. Нет, Эрин. У меня иная причина. Эта сила убивает тебя. Теперь ты заботишься обо мне? Я заботился всегда. Я не верю тебе. Не верю! Существование. Нет. Я такая плохая. Я осквернила Прималью.
Какой камушек тебе? Двигайся. Кога!